Сегодня 10 марта. 2017. 10 марта же. Снова решили сделать вылазку на пикничок. Прекрасная погода, солнце светит, дровишки потрескивают, лес рядом, речка. Наташка сидит с Илюшкой. Сегодня мы в 5-й кабинке. А сегодня у нас немножко поменьше беседочка, более уютная. Вот такая вот. Тоже стоит печка-буржуйка, дрова, столы, скамейки, шарики. В прошлый раз мы были и вот в этой беседке. Здесь снимали. Наташка, как у нас костер себя ведет? Следишь? Слежу. Себя тоже сниму. Костер заснем. Как сегодня уже. Лепота, красота, аромат леса, дым костра. По-моему, даже камера ощущает этот запах. Не ощущаю. Натуль, я ж тебя снимаю. Ну как ты не знаешь? Там люди красивые одеты ходят. Ну, может быть, свадьба какая-то, Отмечают что-то. праздник какой-нибудь. Какая чудесная погода. И мы тут с Натулькой.